Отже, рада вас вітати з вами. Програма 36,6. Дещо виходимо ми сьогодні вже в прямому ефірі, знову ж таки, і в новому форматі. Тема нашої програми сьогодні ще досі невідома. Зараз спробуємо її знайти з нашою постійною гостею дуже поважною. Це Наталя Кухтіна, психоаналітик, член Європейської професійної психологічної ліги. Рада вас вітати. Пані Наталі, ну от давайте з вами будемо дивитися, що на сьогоднішній день нам пропонують друковані засоби масової інформації. І першу новину, яку я хочу вам зачитати, будь ласка, така назва: осіння депресія. Жінки і чоловіки сумують. по-разному. Женщина реагирует на это более эмоционально, но это отнюдь не значит, что у мужчин нет этого состояния. Они просто по-другому реагируют и по-другому ведут себя в аналогичных ситуациях. Более того, мужчины намного больше, чем женщины, боятся лекарств. И принимают они лекарства более осторожно и настороженно, нежели женщины. Женщина всегда склонна искать более простой и доступный метод выхода из ее ситуации. Мужчина решает эту задачу немножечко по-другому. В цій статті ми бачимо, можемо зрозуміти, що депресія це епідемія, називають цю хворобу епідемією, так і вона достатньо сьогодні вважається модною. Що скажете? Тому що є, мені здається, ми повинні розділяти є хандра, так, а є депресія. От, і коли людина говорить постійно про те, що у мене депресія, я знаходжуся в депресії, у мене хронічна депресія, ми ж не повинні з вами забувати про силу слова, правда? Звісно, спасибо. вам за то, что вы сразу разделили эти понятия. Дело все в том, что депрессия ⁇ это действительно заболевание. Но любое снижение жизненного тонуса, изменение настроения, просто элементарную человеческую, физическую, моральную, психологическую усталость, мы сразу называем таким вот словом депрессия. Почему? Потому что это слово как бы придает нашему состоянию ощущение значимости. И мы таким образом обозначая свои самые разнообразные состояния одним словом депрессия, да мы привлекаем к себе внимание, прежде всего свое собственное. Угу. Че, якісь какие-то моменты, які мы обов'язково повинні обговорить, если мы говорим про депрессию. Может, какие-то мы с вами сейчас зробимо и дамо нашим глядачам конкретный рецепт? Эм, ну, во-первых, действительно нужно понять человек просто физически устал, ему нужно отдохнуть, mm -hmm. разрешить себе отдохнуть, объяснить близким, даже э, на работе там руководителям объяснить я устал. И поэтому я не могу выполнять эту работу э, так, как я выполнял эту работу раньше. Mm -hmm. Это первое. Второе. У человека может быть какая-то просто неприятность. Что-то у него в жизни не получилось, он чем-то расстроен. И, естественно, у него плохое настроение. И это тоже нужно понять. И выход из плохого настроения есть замечательный психологический прием, который называется вытеснение. Если тебе, если тебе плохо на семейной территории, перенеси акцент на работу. Увлекись ею, займись ею этой работой вся система придет в баланс, потом возвращаешься на территорию семейную и там тебе про проще будет порешать свои вопросы и наоборот, то есть нельзя оставаться на той территории, где тебе плохо, где у тебя неприятности, ее нужно на какое-то время обязательно оставить и перейти на ту территорию жизни, где ты себе чувствуешь защищенно и комфортно и вот ты уже вышел человек из этого состояния без антидепрессантов. И, но если не получается это, если не удается mm -hmm. вот это, если человек не может заснуть, и э, это сопровождается целым рядом физических ощущений, тогда нужно обращаться к врачу. Список врачей, которые <свеческая> крадут счастье и здоровье. Речі, які знаходяться в нашому будинку, повинні нести тільки позитивну енергетику, тому корисно періодично робити чистку. Дивіться про що пишуть журналісти: старе взуття та одяг, так битий посуд, в'юнкі рослин, сухий очерет і ковила. От такі от речі, що скажете, чи все це в принципі маячня? Нет, это все имеет место, потому что мы наполняем свой дом какими-то вещами и наши собственные вещи, которые у нас связаны с какими-то событиями жизни. Или мы приносим в дом чужие вещи, и мы не знаем, с какими событиями связаны эти же вещи. Вот, например, какие-то экзотические маски из каких-то стран, угу. вот пишет автор, сухие растения и так далее. Все зависит от того, какой ассоциативный психологический ряд у человека с этими вещами. Да, действительно, вы можете смотреть на какую-то фотографию, и она будет вызывать у вас переживания, потому что это связано с переживанием. Вы можете действительно одевать одежду, и если в этой одежде с вами произошли какие-то неприятности, у -у -у. вам было плохо, ну, мало ли в нашей жизни каких-то негативных событий, то каждый раз, когда мы одеваем, эту одежду, мы возвращаемся в информационное поле э, того события, и мы его вновь переживаем. Поэтому действительно нужно избавляться от старых вещей, нужно очень внимательно э, понимать, какие ты э, вещи несешь uh -huh. в свой дом, на что. На чем останавливается твой взгляд, когда ты смотришь на стены, увешанные непонятно какими картинами, сюжетами? Потому что это все составляющие нашей психологической жизни, и это действительно на нас очень влияет. Но мы относимся к этому достаточно безответственно, и поэтому наступает момент, нам просто в доме тяжело дышать. И да, мы можем начинать болеть, ссориться, потому что мы заполнили свой дом чужими мыслями, негативными. Ведь каждый художник, когда он пишет картину, он что-то чувствует. Mm -hmm. И эти чувства могут быть и положительные, и отрицательные. И это нужно понимать, прежде чем купить картину или репродукцию, или фотографию и повесить mm -hmm. ее на стенку. Это будет на вас влиять, потому что вы будете на это смотреть, и вы будете сопереживать это вместе с автором. Вы готовы к этим сопереживаниям? Мне понравилось, как вы сказали, что в будинку будет складно дыхать. И Конечно. в прямом, и в переносном и, значении. Абсолютно. Потому что, если бы сейчас в студии был в аллерголог, он бы сказал, что величезная количество речей, то это уже пылесбирник, правда ж? Да, конечно.